Это экстравагантно, ну, накрашено, сильно, сверхмерно, можно сказать, разволено. Мужчина, родвин, девидет, судощав, красив. При первом взгляде кажется, что это присутствующий джентльмен. Но при ближайшем понимаешь, что это фигция. Ну, что ж, автор виднейший. Брат, тележка на месте, она должна быть здесь. Свежая кровь. Что? А? Ничего, просто хочу сказать, на этом сдали или на кого-то зарезали. Господи, Господи, какой сюрприз у меня! Гости. Здравствуйте, поняла. Я Зорья. Деточка, не подсказывайте, я, я сама вспомню. Зрение у меня не к черту, но память великолепная. Вы Выпить. Выпить. Чай! Чай у меня прекрасный китайский чай. У меня прекрасный китайский чай. А вы уверены, что это китайский чай? Ну, разумеется, Сэм. Какой еще? Я его подобрала. из-под Оригинально. А очки не пробовали завести? Пробовала. Но у меня плюс три такие, на свалку никто не выкидывает. минусовые попадали. ну моя, Еще раз. Юноша. Только не эта ложка. Я ее сослюбу. Использовала как разок для обуви. есть такое средство, у меня есть такое средство, где же оно, вот оно, один глоток и кашель как рукой снимает. Барбара, что здесь написано? Это выводитель. А ну, Барбара, давай, будем. идет. Баба сядь, Да, одной из крупнейших парфюмерных фирм по производству французских духов. Да. Да, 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 Шанель, Магриф, Подождите. Ланко. Вы что, их производите? производим? Барбара хочет сказать, что готовую продукцию французских парфюмерных фирм мы расфансовываем. А баночка! А вот по бутылкам. Mm -hmm. а да, <сподин> <правит> <да. правит> <правит> <правит> но, но, но наше производство стало! Не Производство! Почему? <правит> Скромкин, я вам предлагаю объединить бизнес. А? Вы отдаете нам все плаконы, которые находите на свалке. Да? А мы. А мы. Не... А, сеги... да. а мы отдаем вам новые. Да. Когда у нас старый закон?